Друзья, всем привет! Это канал Таниколада, меня зовут Татьяна Колодяжная, и на этом канале мы вместе с вами делаем красивые украшения. Сегодня мы будем с вами делать очень простые сережки для девочки, серьги-бантики, и их изготовление займет у нас буквально 5 минут. Что нам понадобится для изготовления этих сережек? Конечно же, бусинки и проволока. Я использую проволоку цвета серебро толщиной 0,3 мм. Длиной она у меня где-то сантиметров 25-30, сложная пополам, но этого много. Это просто для удобства. Вы можете взять кусочек сложный пополам, где-то сантиметров 20, этого вполне будет достаточно. И плетем мы с вами в одну проволочку, потому что серьги будут у нас очень маленькие и легкие. По бусинкам нам понадобятся бусинки. Я буду использовать совсем маленькие. Вы можете использовать бусинки покрупнее. У меня бусинки где-то миллиметра 4, вот такие. Тоже 4 миллиметра. И вот эти 1-2 миллиметра. Совсем маленькие. Итак, как мы будем делать наши серьги. Берем маленькую бусинку. Я взяла каплевидные. Нанизываем ее на серединку нашей проволочки. Поджимаем. Серьги очень простые, тут минимально нужно что-то плести. Нанизали нашу бусинку, чуть-чуть подкрутили, даже можно вот совсем немножко, буквально 2-3 оборота, этого будет достаточно. Берем вторую такую же бусинку, отмеряем такое же расстояние, вот чтобы они были на одном расстоянии у нас. Я поджимаю проволочку и также закручиваю. Соблюдаем лицевую и изнаночную сторону бусинок, то есть вот здесь у нас проволочки по бусинкам, это изнанка, а вот это лицо. Далее я подкручиваю, делаю еще один оборотик, чтобы вот здесь просто зафиксировать проволочки, чтобы они никуда не расползлись. Один делаю оборотик. Ой, не в ту сторону закрутила. Один оборотик. И теперь вот на эту проволочку и на эту проволочку мы будем отдельно нанизывать маленькие бусинки. Я буду использовать кругленькие бусинки. Сейчас посчитаем, сколько нам потребуется по количеству. Итак, друзья, я нанизала 8 маленьких, совсем маленьких бусинок. Возможно, если у вас будет другой размер побольше, но вы будете использовать частично маленькие бусинки, частично большие, тогда вот эти бусинки у вас должны быть меньшего количества. Не 8 штук, а, например, 6. Вот. Если у вас все бусинки будут большие, то там смотрите уже по размеру бантика, как вам понравится. Итак, мы нанизали 8 бусинок. Теперь закручиваем их, чтобы они у нас никуда не убегали. И вот у нас получилось уже полбантика. На вторую проволочку мы также берем, нанизываем 8 штучек наших бусинок. В моем случае это 8 штук. Мы нанизали 8 бусинок на проволочку. Теперь также заворачиваем кружочек и закручиваем проволочку. Вот так вот делаем 2 оборотика. И теперь у нас, видите, уже вырисовывается бантик. Давайте подкрутим еще раз проволочку. И теперь мы сделаем как бы узелочек на нашем бантике. Я буду использовать вот такую бусинку. И теперь мы бусинку также чуть-чуть подкручиваем, чтобы она у нас держалась. И выпрямляем. То есть ставим ее на то место, на котором она должна располагаться. Расправляем все, что мы здесь наделали. Такой вот бантик аккуратненький у нас получился. И теперь наши проволочки, видите, сколько еще осталось? Ого-го, очень много. Можно брать маленький кусочек проволоки. И теперь мы закручиваем проволоку. Крутим, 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 для того, чтобы мы сейчас здесь закрепили гвоздик. Для этих сережек я рекомендую вам использовать маленькие гвоздики с вот таким креплением, потому что они будут смотреться аккуратнее, чем, например, какие-нибудь колечки. Итак, мы продеваем проволочку в наш гвоздик, в колечко, и опускаем его пониже, насколько сможем, но чтобы немного болталась сережка, то есть чуть-чуть отступаем. Но в целом делаем так, чтобы особо колечко это было незаметно. Если оно будет заметно, вот это металлическое колечко, если оно будет заметно, ничего страшного, оно хорошо смотрится.
И теперь просто обматываем вокруг вот этой петельки, которую мы только что сделали, чтобы вставить в гвоздик. Делаем, ну, максимум 2 оборота. Вот так я просто обматываю. Сережка чуть-чуть помялась, но это ничего страшного, мы сейчас все выпрямим. Я сделала 2 оборота. И теперь просто отрезаю остатки проволоки. Проволока называется для бисероплетения. Обычно ее не конкретное название моей проволоки, а вообще в целом это называется проволока для бисероплетения. Она продается в магазинах творчества, где всякие бусинки, леска и так далее. Там вот можно найти такую проволоку. Можно заказать на Алиэкспресс. Я поджимаю кончики проволочки, чтобы они не торчали и не царапали потом ушко, чтобы сережка смотрелась аккуратненько. Вот мы закрепили проволочку. И теперь я просто расправляю нашу сережку. Повторюсь, эта сережка для девочки, для ребенка. Она очень маленькая, незатейливая. Меня многие просили в комментариях после сережек, серьги цепи, у меня было видео на канале. Многие просили сделать что-нибудь еще легче. Ну вот, я не знаю, куда еще легче. Простейшие серьги, этот мастер-класс именно для вас, тех, кто спрашивал. И вот такая вот сережечка получилась, как бантик. И сейчас быстренько сделаем вторую. Итак, вторая сережка готова. Буквально 2 минутки. Расправляем колечки. И вот наши сережки готовы. Они маленькие, простые и милые, подходящие для ребенка, для девочки. Вот такие серьги-бантики. Друзья, если вы досмотрели это видео до конца, поставьте, пожалуйста, лайк этому видео, если вам понравился этот мастер-класс. Подписывайтесь на канал. До новых видео. Увидимся.